Я писатель. Наверное, трудно общаться с писателем, которого не читал, поэтому давайте я вам сначала прочитаю, собственно, пару рассказов небольших, после которых я, наверное, понял, что, в общем, не безнадежен как писатель. И, в общем-то, может быть, стоит заниматься в жизни немножечко другим, потому что к писательству я пришел уже там после 40 лет. Вот. Значит, первый рассказ называется «Валька». В Адоевском районном суде слушалось дело об алиментах. На месте ответчика сидел Ефим Лукин, крепкий черноволосый мужик лет 40 с недельной щетиной на широких щеках, с суровым взглядом из-под густых бровей. Своим видом он являл оскорбленную невинность и несогласие. Ноги его были скрещены, руки переплетены и уложены на умеренное чрево. На лице читалось презрение с недоумением. Ноздри с шумом втягивали и выпускали спертый воздух зала заседаний. Истица немолодая женщина по имени Елизавета одной рукой нервно перебила кончик платка, другой гладила по волосам сидящего рядом мальчугана. Мальчугана звали Валькой, было ему от роду 8 лет. Как Ефим, он был черноволос и не согласен. Казалось ему, что батю обижают, и виновата в этом мать, которая хочет «за здорово живешь» засудить отца. Валька сердился, уворачивался от материнской ладони и глядел на Елизавету с показной досадой. Еще чувствовал Валька неясную тревогу, что вроде из-за него сыр гор. И хотя это факт не очевидный, избавиться от виноватости не получалось. Вот и батя на него не смотрит. Чего не смотрит-то? Это ж мать судит, а он ни при чем. Отца Валька не знал, почти не помнил. Из всех детских впечатлений осталось ощущение чего-то родного, надежного. Помнил только, как мать подсаживала его на печь, а там его крохотного подхватывали большие теплые руки, укладывали животом на загорелую волосатую грудь и укрывали спину шершавыми ладонями. Валька изо всех сил прижимался к бате, хватал губами твердые волосы отцовской бороды, вдыхал запах махорки и пота, да так распластавшись и засыпал. «Слушается дело», — скороговоркой зачастил секретарь. В первые дни войны Ефим бросил работу в колхозе, уехал в Тулу, устроился на военный завод и получил бронь. Изредка наезжал домой. Но осенью 41-го Адоев оккупировали немцы, и визиты прекратились. Весной 42-го Елизавета родила сына, а в 44-м Ефима все-таки забрали на фронт. Вальке еще и 2 лет не исполнилось. Елизавета честно ждала мужа с войны и не поддалась даже на ухаживание председателя колхоза, которого 3 месяца оккупации прятала в погребе. Вернулся Ефим только в 47-м, чужой, неприветливый. Преподнес китайский шелковый платок и рассказал, что в городе у него давно 2-я семья, а приехал только за тем, чтобы объясниться и дать Елизавете полную свободу. С тем он отбыл обратно в Тулу. Месяц Елизавета ревела, выслушивая советы подруг, как отомстить изменщику и его подколодной змее. Зазывали ее к бабке ворожей, дескать, суженого вернет, а по любовнице сделает небо с овчинку. Предлагали помощь отчаянных городских ребят, мол, так от метеля заречется на сторону глядеть. Елизавете, однако, несмотря на боль и смертельную обиду, хватило рассудка отнести эти предложения. А самый дельный совет дал спасенный ею председатель. Подавай мать на алименты. А чего? Сына растить надо, а будь одеть, в люди вывести, и все одна. Если, говорит, решишься, сгоняю в райцентр, все разузнаю. А время придет, отвезу в суд на своей машине. Судиться с мужем стыдно, это правда, размышляла Елизавета. А Валька в чем виноват? Отца у парня нет и уж не будет, пусть хоть так. В общем, убедила себя принять позор ради сына. «Ваш ребенок, Ефим Григорьевич?» – спросил судья, когда секретарь замолчал. Ответчик скосил взгляд на Вальку. Мать шепнула в ухо: «Встань!» и потянул за ворот вверх. Валька слез со стула, хмуро поглядел на батю. Жгучий, нестерпимый стыд разъедал нутро, ведь что люди скажут? Отца родного засудил. Ох, горюшка! Ефим отвел взгляд и твердо ответил: «Нет». «Не признал», — ахнул Валька. «Не признал. Как же это? Почему?» «А потому. Мать в город нарядила, сам себя не признаешь. Рубашка в горошек дурацкая, штаны наглажены, а главное, волосы зачесаны, прилизаны, как у буржуя какого. Как же его такого признать?» Валька сел на место, убедился, что мать на него не смотрит. Взъерошил волосы на макушке, вскочил и выпалил: «Батя, а так признаешь?» По залу побежали бабьи вздохи вперемешку с мужицкими смешками. Ефим поглядел на сына, дернулся, втянул носом в воздух, закрыл глаза, уронил лицо на ладони. Елизавета скривилась, закусила губу и заскулила. Судья снял толстые очки в роговой оправе, задумчиво постучал ими по столу, поморщился и тихо произнес: «Не стыдно, товарищ Лукин?» В зале повисла кладбищенская тишина. Судья снова постучал очками по столу.
Юстиция, какова желаемая сумма алиментов? Елизавета перестала скулить, робко встала, оглянулась, ища поддержкой. 25! Донеслось с последнего ряда, где сидела молодая председателева жена. 25! 25 рублей? Вопросительно ответила юстиция, стоя к судье в полоборота. Судья нацепил очки, переложил какие-то бумаги, нашел нужную и погрузился в чтение. Через минуту он встал и огласил. Постановлением районного суда гражданин Лукин Ефим Григорьевич обязан ежемесячно выплачивать юстиции 15 рублей вплоть до достижения совершеннолетия их общего ребенка. Копию постановления направить по месту работы гражданину Лукину. Солнце заливало пыльные улочки районного центра, кипело белым цветом черемуха. Лукин скрутил папироску, прикурил, выпустил носом белый дым. «Батя!» Ефим обернулся. Валька, румяный от смущения, стоял в 5 шагах, мял в руках кепку. «Батя, это все мамка, я бы никогда!» – отчаянно прошептал он. «Пойди сюда», – сказал Ефим. Валька приблизился. Вдохнул запах махорки и новый незнакомый запах, аромат крепкого одеколона. Хотел обнять отца, но оробел, только вымолвил: «Прости, батя». Ефим провел ладонью по черным волосам сына и сипло сказал: «Все, иди, мальчик, ступай». Вот. И еще один рассказ, который называется «Святой». И это, в общем-то, абсолютно документально записанная история, которая приключилась со мной, когда я ездил. Ну, собственно, сейчас я все прочитаю. Случилось это в прошлом году на исходе мая. Я отправился к родным в Ставрополь, а по дороге решил заскочить на денек-другой к армейскому товарищу в Приморско-Ахтарск. Для меня 300 километров не крюк, если за рулем. И вот где-то в окрестностях Краснодара, гляжу, шагает по обочине поп. Настоящий поп с волосьями, бородой и прочими атрибутами служителя. На спине черный дорожный мешок на лямках. Я принял вправо, притормозил, опустил стекло. «Поздоровали, батюшка», говорю. «Может, подбросить?» «Спаси Господи, сынок», — ответил поп. Полез в машину. Он устроился на пассажирском сиденье, пристегнулся, снял шапку, утер пот. Лет ему было за 60, лицо породистое, черты крупные, нос картошкой, лоб могучий, 7 пядей. Пахло от него сыростью и прелой листвой. «Всю жизнь хожу», — сообщил поп. «Тяжко». «Куда, батюшка?» — осведомился я, выруливая на полосу. «Прямо ехай, сынок, я передохнул малость. Брюхо болит». Тьфу ты, думаю, не было печали. «Так может остановить? Вот заправка, там туалет приличный». «Не то», — поморщился поп, — «нутро болит. Хволь скверное брюхо выгрызает». Батюшка, — огорчился я, — «вам бы в больницу». «Нельзя, сынок, я старой веры». «А все-таки, батюшка, куда путь держите? А то как бы нужный поворот проскочить». «У меня всякий поворот нужный», — успокоил меня попутчик. «Ты ехай, сынок, я подремлю малость. У тебя хорошо, тепло, мягко. Я-то прошлую ночку, слышь, под березкой перемог. Отдохнул». Я помог ему откинуть спинку кресла, с заднего сиденья достал походную подушку. «Спаси Господи, сынок, спаси Господи». Пробормотал поп и тут же уснул. Через полчаса мимо проплыл указатель «Краснодар 30 километров». Я подумал, что я так увезу пассажира к самому Азовскому морю. Может, оно и неплохо, но с другой стороны он же обратно пешком пойдет. В общем, заехал на заправку, припарковался в сторонке. Для свежести воздуха чуть приоткрыл окна. В кафе сел у окна и следующие 4 часа пил чай, ел пирожки с мясом и тупил в интернет. Торопиться мне было некуда, но в конце концов сидеть без дела наскучило. Когда заработал мотор, батюшка проснулся. «Заправлялся?» — спросил он, зевнув. «Хорошо. Где мы теперь?» «Краснодар скоро», — отвечаю. «У меня там дело на полчаса, потом пойду на Приморско-Ахтарск». «Угу. Ну я с тобой еще чуть до момента. Как чувствуете себя?» Батюшка ощупал живот и ответил: «Ничего, вроде поутихло. Хорошо, когда не болит». Минут через 5 справа показались из-за деревьев голубые звезды купола. Батюшка оживился. «Вот он, нужный поворот. Тут остановили». Я стал около указателя на какую-то станицу, до которой было 2 километра. «Спаси Господи, сынок», — скороговоркой выпалил поп, ища фиксатор ремня. «В церковь зайду». «А это же не старовера в церковь», — заметил я осторожно. «А мне это все равно», — ответил поп. «Бог во всяком храме есть, что у католиков, что у буддистов, что у этих, как их,
Короче, у них тоже есть. Он совладал с замком и полез из машины. «Выздоравливайте, батюшка». «Как Бог даст», пробормотал он в ответ. Поп вышел, но дверь не закрыл. Мгновение размышлял и, наконец, выдал: «А ты, видать, святой». Тут я рассмеялся. А тоже говорю: «Конечно. Кроме меня на Руси святых не осталось». «Смейся, смейся». Поп улыбнулся впервые с момента нашего знакомства. «Брюхо ты не подлечил. Видишь, посидел с тобой рядом, хворью отпустила. Верный знак». «Спасибо на добром слове, батюшка», — ответил я сквозь смех. «Но не весь», — вдруг строго добавил поп. «Чего не весь?» «Святой не весь, а процентов на 20. Этого, однако, хватит, что в Царствие Небесное попасть. Я-то раньше там окажусь, за тебя похлопочу. У меня-то, слышь, святости процентов 60. Он прищурился. «А то и все 70 будет». Поп хлопнул дверью, бодро зашагал по разбитому асфальту. Я отпустил ручной тормоз, подумал: «Похлопочи, отец, похлопочи». Так, я вижу, прям зашли рассказы, да? Ну, может быть, еще сейчас какой-нибудь короткий. Остальные длинные. Ну, вот разве что. Из этого рассказа. Рассказ называется «Здесь водится таймень». Я написал его, когда учился в школе литературного мастерства. Хороший текст у Татьяны Никитичны Толстой. Кстати, Татьяна Никитична меня сбила, в общем, с пути истинного. Был я нормальным наемным менеджером, строил карьеру. Нет же, я вот написал там пару рассказов, отправил ей, ну, естественно, сомнения, да, сомнения. Сидит лоб 40-летний, у него сомнения. Литература или не литература. Я отправил Татьяне Никитичне, когда еще Фейсбука не было, я был подписан на нее в ЖЖ. И почему я ей отправил? Потому что понятно, что родные, близкие, все хлопали в ладоши. Ну, это понятно, да. Друзья, они всегда за тебя. Они любят не литературу в тебе, а тебя в литературе. И себя тоже где-то рядом, да, роднит. Вот. А Татьяна Никитична женщина прямая, она где выход показывает вот, недвусмысленно. И я ей отправил, прошла там где-то дня через 2, она ответила вполне доброжелательно, на удивление. Как-то так она написала, что, дескать, Алексей, еще не литература, но уже не графомания, так что пишите, авось толк будет. Так что у меня, если что, если кто думает, что я графоман, у меня и справка есть. Татьяна Никитична, что нет. Вот. А потом я пошел к ней учиться в школу «Хороший текст», собственно, не за тем, чтобы научиться писать. Научить меня нельзя. Я вот как пишу, так и пишу. У меня не получается никак по-другому. Но к тому времени я написал первый роман свой, который называется «Золото под ногами». Это был приключенческий роман, детектив. Он получил прекрасную критику, хотя прошел совершенно незамеченным у публики, потому что там запорол издатель. Там с издателями мне не повезло, с первыми просто вот прям катастрофически. Потому что Эксмо сначала накосячил, потом Городец, прости господи, чтобы им всем долго жить. Вот. Но роман получился хорошим, я очень долго не мог с ним никуда приткнуться, потому что я думал, ну елки-палки, у всех издательств на сайтах есть адрес электронный для юных дарований. И там русским по белому всем пишут: дорогие молодые авторы, мы вас ждем, вы нам нужны. И так, ну вот же я со своим прекрасным романом, приключенческим, «Калифорния», «Золотая лихорадка», «Русский шериф», который всех победил, «Любовь нашел», молодец, и я молодец, и все мы тут молодцы. Вот. Никто не берет у меня этот роман, никто не собирается печатать ни на каких условиях. Я поэтому поперся как раз в «Хороший текст», чтобы влиться в эту тусовку издательско-писательскую и понять, что им надо всем, сволочам. И действительно, вот там роман мой прочитала одна хорошая девушка, которая отправила своему знакомому редактору в Эксмо, тот отправил другому редактору в Эксмо, и я уже там буквально через пару дней пришло сообщение: приезжайте, Алексей, будем печатать ваш роман. Какое счастье. Ага. Вот, ну это да, отвлекся. Так вот, этот рассказ там писался по одному заданию, он был признан лучшим, так сказать, вот в этом задании, которое мы исполняли.
Вот. В общем, глупо спорить, рассказ действительно хороший. Здесь водится таймень. Из этого рассказа становится еще яснее, что тема безотцовщины очень близка писателю. День был пасмурный, тихий. Акимов аккуратно прикрыл за собой калитку. Прошел по цементной дорожке к дому. У крыльца сбросил дорожную сумку на руку и траву, присел на скамейку. Расстегнул ворот шинели, вынул коробку беломора. Не торопясь, стянул папироску, между затяжками вдыхал острый прелый дух поздней осени. Сквозь неряшливую паутину яблоневых веток смотрел на серое матовое небо. Душа его была покойна и строга. Свое возвращение он придумал давно. Другие, скажем, собирают большие компании, напиваются и пляшут. А он не так. Дмитрий Акимов не шалопутный. Он объявится тихо, без суеты и бестолковой спешки, будто и не уходил на 2 года. Он даже Дембельский не растратил, все принес в дом до копейки. Виделась ему в собственном поведении взрослая мужская зрелость, ощущалось прочное понимание бытия. Он и жизнь так проживет, добротно, крепко, делово. Докурив, привычно сунул гильзу в жестяную банку, под оконной балясиной нащупал ключ, вставил скважину, распахнул дверь. В прихожей снял шинель, ботинки и все это так поставил, повесил, чтобы мать с порога поняла. Сын вернулся. Вот такой сюрприз. Пуще прочего, Акимов стосковался по самым обыденным радостям гражданки. Смешно вроде, но больше всего прям-таки до дрожи в коленях. Ему хотелось поставить чайник на плиту. Понимаете, не чаю выпить, а зажечь конфорку и поставить на нее чайник. Чайник стоял на плите, белый, с высоким прямым носом. На боку эмаль чуть отбита, проступает черная грунтовка. Акимов сунул в рот папироску, снял крышку, поставил чайник под кран. Вода с шумом полилась в покрытое накипью железное нутро. Наполненный чайник он определил на большую конфорку, чиркнул спичкой по шершавой боковинке коробка. Сера вспыхнула, выбросила клубок пахучего дыма. Акимов ткнулся папиросой в огонек. Аромат горящей спички прошел через крепкий табак, пропитал его своим вкусом. Акимов с удовольствием затянулся, повернул вентиль. Вспыхнул газ и синими лепестками обхватил желтоватое дно. Пепельницы не было, он полез в серван за блюдцем. Поставил перед собой фарфоровую тарелочку, выпустил носом дым, стряхнул пепел. И тут в серванте увидел 2 стопки почтовых конвертов. Наверное, мать разбирала бумаги да оставила. В одной были его письма из армии, их он сразу узнал по почтовым маркам. Взял вторую стопку, писем было всего 7. С недоумением перебрал пожелтевшие конверты, узнавая на лицевой стороне как будто свой почерк. Чепуха, не может этого быть, он эти конверты впервые в жизни видит. Разглядел адрес отправителя. Город Белый Яр, улица, индекс, адрес получателя, Акимову Диме. Наугад вытащил одинарный листок в клетке, покрытый с обеих сторон убористым почерком. «Здравствуй, сынок. Пишу тебе с нового своего места жительства. Нашу бригаду перебросили на строительство города Белый Яр. Пока что это не город, а поселок, который стоит на реке Оль. Это очень большая река, в 100 раз шире Ахтубы. Я уже побывал на рыбалке. Здесь водится таймень. Большая и очень вкусная рыба». «Таймень», произнес вслух таймень. Произнес вслух Акимов. «Здесь водится таймень». Отец писал ему письма. Отец писал, а мать, значит, прятала. Не выбрасывала, хранила, но и читать не давала. Вот такой сюрприз. Здесь так много комаров, что без специальной мази нельзя выйти на улицу. Нужно мазать участки кожи, все участки кожи, не скрытой одеждой. На рыбалке, когда насаживаешь червя, кончики пальцев остаются без мази, и комары кусают прямо в подушечки. Чешется ужасно. Сынок, напиши мне, как ты учишься, что проходишь в школе. Твоя мама говорит, что ты не хочешь мне писать. Конечно, я виноват перед тобой, но я тебя люблю. Я очень жалею, что не могу быть рядом. Я же не знал, забеспокоился Акимов. Не знал же? 15 лет назад они сидели на скамейке. Отец курил, наполнял белыми клубами мыльные пузыри, а Димка трогал их пальцем. Пузыри лопались, и сизый дымок, почувствовав свободу, улетал к небу, растворялся в солнечном воздухе. Отец говорил, что скоро уедет на север. Димка не очень-то волновался по этому поводу, потому что дни были долгими, а все, что не происходит прямо сейчас, не произойдет никогда. Лишь увидав отца с чемоданом у двери, он почувствовал жестокий ледяной ужас. Мать пыталась его держать, но он вырывался, хватал отца за ноги, захлебывался ревом и повторял: «Папочка, не уходи». Отец объявился только через 6 лет, когда Димке было уже 12. Привез огромный самосвал с красной кабиной и синим кузовом, испек пирог с рыбой. Мать усмехалась. Лишь как он встал.
А раньше-то макароны сварить не мог, а клюнул в жопу жареный петух, так и пироги печь научился. Потом Димка сел за уроки. Родители на кухне пили водку, говорили все громче и в конце концов разругались. «Это мой сын!» — кричал отец. «Я имею право!» «Давай!» — ядовито шипела мать. «Я тебе покажу право!» «Ребенку нужен отец! Где ты был 6 лет, отец? Ты сама бу-бу-бу, алименты!» — яростно бубнил отец. «Ту-ду-ду, жить с твоими бабами бу-бу-бу!» — вторила мать. «Отсужу! Исполнится 14, отсужу!» — выкрикнул отец и загремел стулом. Мать распахнула дверь в Димкину комнату, лицо перекошено в пятнах. «Отец уходит», — объявила срывающимся голосом. «Иди прощаться». Отец бросил с порога: «Жди меня, сынок», и хлопнул дверью. Мать с того дня стала дерганой, все пытала Димку, с кем он хочет жить. Попрекала будущим предательством, дескать, бросишь мать, уедешь к отцу на севера. Димка злился на ее дурацкие страхи, ломаным боском заверял, что никуда от нее не денется и не нужны ему никакие севера. Следующий конверт был тугим, плотным. Из него Акимов вынул черно-белый снимок. Отец стоял на берегу реки. На тыльной стороне выведено: «Это я гуляю по берегу Козыры». «Здравствуй, сынок. В первых строках своего письма хочу поздравить тебя с Новым годом. Расти большой, не будь лапшой, слушайся маму. Недавно я повстречал Деда Мороза. Он подарит тебе?» «А вот уж хуй, конечно, прям, блядь, задарил всего», — недобро усмехнулся Акимов. Он собрал письма, прихватил спички и вышел вон. Старая бумага вспыхивала весело и спускала особый запах горелой фотографии. «Здесь водится тайник», — шептал Акимов и щерил рот в злобной усмешке. «Тишь ты, блядь, тайник». А водичка далеко? Давайте. Если можно, Алексей, спасибо большое. А то я не подумал чего-то. Вот, собственно, рассказы. Рассказы, они выходят из меня сами. Наверное, поэтому они мне дороги. Денег они не приносят никаких. Поэтому, и, собственно, когда я начал писать рассказы, я их послал там приятелю своему одному, не чуждому, так сказать, издательскому бизнесу. Он посмотрел, что-то почитал, поругал, похвалил. И говорит: «Старик, это хорошо, но это никто не возьмет, это никто не напечатает». «А почему? Ну что, плохие рассказы?» «Ну, это хорошие рассказы, но ты сначала должен стать писателем, потом уже твои рассказы будут публиковать». В общем-то, он был совершенно прав, потому что когда я общался там в Эксмо, когда я заключил первый договор, как писатель уже, да, на свой первый роман, и окрыленный этим первым успехом, я сказал редактору: «А может быть, рассказы?» И она мне сказала гениально, она сказала так: «Когда Word вашу фамилию подчеркивать перестанет, тогда приходите с рассказом. А сейчас пока что нам нужны большие формы, нужны сериалы, желательно, вот, чтобы это был новый Гарри Поттер, новый Фандорин, еще один Шерлок Холмс». Ну, понятное дело, да. Вот, и, значит, бился я. Ну, в конце концов, я все-таки пришел к детективу. Вот. Я, в общем-то, не намеревался сегодня для рассказа читать, а хотел вам рассказать именно про эту книгу, которая называется «Дорога на Голгофу». Повод, в общем, довольно значительный для этого существует. Книга сейчас в коротком списке конкурса «Русский детектив». Это единственный конкурс для детективщиков, какой-то заметный. Организует его Эксмо и «Читай город». И, в общем-то, то, что мы туда... книга написана в соавторстве с адвокатом, с Алексеем Якушкиным. Это довольно успешный адвокат по уголовным делам, поэтому вот, как это говорится, да, она не основана на реальных событиях, она из них состоит. Потому что то, что он мне рассказывал про судебную практику, про... Я почему не мог написать? Я хотел давно писать детективы. Мне очень нравится сам жанр. Но дело в том, что так сложилась моя биография, я в «Обезьяннике» даже ни разу не сидел. Что я не знаю ничего про работу, чем отличается, да, что такое опер, что такое следователь, как они взаимодействуют, что такое убойный отдел, что такое неубойный, да, что такое судья, адвокат, прокурор, то есть как вот эти все... Нет, теоретически я это понимаю, но практически хотелось бы уточнить. Вот. Плюс ко всему прочему, собственно, практика его адвокатская, там, он еще и следователем работал на заре карьеры. И, в общем, то, что он рассказывал, какие-то вещи вошли действительно в книгу, и я вам сейчас как раз таки прочитаю тоже абсолютно
Вот. Ну, и, то есть, мало того, что книга вошла в короткий список русского детектива, все-таки там больше 500 заявок, больше 500 участников, и сейчас вот осталось их там по 5 штук в каждой номинации. Она участвует в 2 номинациях: детектив года и автор года. Я, в общем, буду удивлен, если не возьмем. Ну, книга действительно получилась хорошая. У меня вот был недавно творческий вечер при переводе, и туда пришли несколько читателей книги. Одна девушка сказала, например, такие слова, что она читает, вообще-то она читает непрерывно. То есть для нее чтение это как дыхание, воздух. Она говорит, прочитала вашу книгу, и потом 2 недели ничего не могла в руки взять, ничего я не могла, вот я находилась просто в легкой прострации. И, в общем-то, отзывы на маркетплейсах, она не продается нигде, кроме маркетплейсов, потому что мы сами ее издали с Алексеем. Как бы там магазинам мне неинтересно, ну, что за издательство с одной книгой, да, ради этого заключать договор с кем, ну, понятное дело, никто не будет. Поэтому продается она только на Wildberries и на Озоне, продавалась еще на Яндекс.Маркете, но с ним мы закончили, потому что там тяжело с ним. Вот Озон, Wildberries. В общем-то, вот за год продано больше 10 тысяч экземпляров, я имею в виду бумагу, плюс там чуть больше 7 тысяч бумаги, и остальное это электронные версии. Аудиокниг мы не делали. Что, в общем, для первой книги без бюджетов на продвижение, ну, это прям очень хороший результат. Это прям практически бестселлер. Вот, собственно, сейчас пару таких вот эпизодов я и хочу вам прочитать из книженцы. Вы ее можете здесь приобрести. Я не назначаю цену, кто сколько, кто как. У кого совести нет, можете бесплатно взять, мне не жалко. Вот. Значит, главный герой у нас, естественно, адвокат. И я, как, знаете, человек с 2 судимостями в анамнезе. Они у меня не страшные, одна еще из 90-х тянется за мной, ну, не тянется, понятно, что они давно погашены, эти судимости. Одна из 90-х за незаконные валютные операции, это я работаю в магазине продавцом, продал за валюту телевизор и видеомагнитофон. Вы же сказали, что вы не были там, в этом самом... А я и не был, все без меня произошло. Меня просто привели сначала в отдел, сказали виновен, потом привели в суд, сказали виновен, но там был хороший адвокат, ему там заплатил хозяин магазина хорошие деньги, не знаю, ну, наверное, хорошие. В общем, вот. И меня тут же амнистировали по поводу какой-то амнистии, какой я даже не знаю. Вот. А вторая судимость у меня случилась почти 15 лет назад. Был, в общем, несчастный случай с наездом на пешехода. Я разворачивался во дворе, не заметил бабушку, которая шла сзади. И, понятное дело, ну, я во дворе разворачиваю, да, скорость там 3 км в час. Понятное дело, что я ее не сбил, а толкнул скорее. Но, тем не менее, она упала, сломала шейку бедра. А перелом шейки бедра – это тяжкий вред здоровью по неосторожности. Ну, в общем, причинение тяжкого вреда по неосторожности. Я уже не помню, какая это статья, какое чего. Умерла? Я получил благополучно свои 2... Нет, она умерла, но позже, и потому что ей 90 лет уже было. Вот. Эта история, кстати, тоже нашла отражение в книге. Я даже фамилию персонажа не стал особо менять. Я Заревин, он Зарубин. Но ведет он немного более тупо, чем я, потому что я слушался адвоката своего, он не слушался. Вот, и поэтому попал в передрягу. Вот, значит, здесь главный герой, и, понимаете, я вот и по своему опыту знаю, и по тому, что, в общем, как-то раз у Алексея Игоревича Иващенко и Георгия Леонардовича Васильева спросили, как у них получается такое дивное джазовое звучание. Вот они 2 барда, вроде бы 2 гитары, ну, играют, а получается прям так все здорово. И Иващенко ответил гениально. Он сказал, знаете, когда один музыкант уверенно берет ля, а второй в этот момент фа диез, получается вот то самое дивное звучание. Вот мне кажется, вот это звучание мы нашли с Алексеем, потому что он как адвокат, он хотел показать работу адвоката.
ему хотелось больше производственного романа, вот, юридического детектива, чтобы адвокат. А я, как мы можем видеть из рассказов, меня больше занимают немножко другие вещи. Не столько детективные, не столько адвокатские, сколько вот это вот состояние человека, который, понимаете, вот если на вас появилась бумажка, все, тебе кирдык. Пока не появится бумажка, которая перекрыла вот эту бумажку, Родина про тебя не забудет. И нету там у Родины ни одного человека, который бы беспокоился, как-то был на твоей стороне. То есть кроме адвоката, если это действительно, ну, с адвокатом нужно повести, да? Вот. То есть кроме адвоката за тебя никто не борется там. Там все борются за свои интересы. И то, что ты в центре этих интересов, никого, в общем, не потому, что это люди плохие, а просто так это работает. Такая система. Вот. И вот, значит, у нас здесь наш адвокат Гордей Александрович Кандинский расследует дело об убийстве ректора университета. Обвиняемым выступает ректор женщина, а обвиняемым выступает ее секретарь и юный любовник, который был у нее дома в день убийства, и против которого все улики и свидетели. Вот. Но, тем не менее, адвокат верит в его невиновность. И, значит, а самое главное, что, как выяснилось, ректоршу эту траванули смесью алкоголя с пиролептиками. Вот. И вот следователь Андрей Вячеславович Конуров, который ведет дело, выезжает на обыск на квартиру, где живет подозреваемый со своей мамой и бабушкой. Значит, обвиняемый Матвей Хлорин, маму его зовут Ираида Хлорина, как зовут бабушку, неважно. Значит, следователь приезжает на обыск с двумя операторами, зовут которых один из них Мишаня, а другой Антон. Вот они приехали на обыск. Они поднялись на 5-й этаж и уперлись в железную дверь, запиравшую жилой блок на 4 квартиры. Конуров с Моногаровым, это Антон Моногаров, еще один кухар, скрылись в слепой зоне, а Мишаня встал прямо напротив глазка и вдавил звонок. Через минуту с той стороны послышался звук открывшейся двери, уверенные шаги подошли ближе. Глазок на мгновение потемнел, и женский голос по-хозяйски напористо спросил: «Кто там?» «Проверка счетчиков, откройте, пожалуйста», — ответил Мишаня. «Недавно приходили же», — произнес голос недовольный. Замок клацнул, дверь приоткрылась, и Мишаня тут же дернул ее на себя. Вместе с дверью он вытащил на площадку Ираиду, отчаянно, но безрезультатно тянувшую дверь в обратную сторону. Что происходит?» — крикнула Хлорина. Лицо ее исказилось бешенством, шелковый халат на ней разошелся, правой рукой она безуспешно пыталась его запахнуть, а левой препятствовала исполнению правосудия. Голубь легко убрал ее кисть с ручки двери, профессионально вдавил корпусом обратно в блок. Конуров вышел на первый план. «Следственный комитет, мы проводим обыск в вашем жилище», — строго объявил он хозяйке и прошел мимо нее к распахнутой двери. За ним скользнул Моногаров. Появление людей в форме произвело на Хлорину ошеломляющее впечатление. Она побледнела, разом обмякла, ослабела. Сделав шаг назад, привалилась к стене и безучастно смотрела, как Мишаня, не обращая на нее никакого внимания, прошел по коридору, заставленному велосипедами, и требовательно позвонил в 3 оставшиеся квартиры. Из-за соседней двери немедленно отозвались. «Кто там?» «Полиция», — громко ответил Мишаня. «У ваших соседей проводится обыск, вам необходимо участвовать в качестве понятых». Дверь тут же распахнулась, в проеме возник лысый старик с трясущейся брылью вместо шеи. Он суетливо заправлял домашнюю майку в синие треники, красные глазки его дергались беспокойно и злобно. Оправившись, старик козлом перепрыгнул через порог своей квартиры, но, заметив Ираиду, предусмотрительно юркнул обратно. Убедившись в собственной безопасности, старик завопил: «Ага! Допрыгалась шлюха, пришли по твою душу!» И, обращаясь к Мишане, суетливо добавил: «Она мой балкон захватила и бычки швыряет ко мне. Пожар хочет, чтобы мы угорели». «Возьмите паспорт и приведите с собой еще кого-нибудь», — распорядился Мишаня. «И голубей подкармливать, чтобы они гадили мне на балкон». «Возьмите паспорт», — по слогам повторил Мишаня. «Слушаюсь», — тявкнул дед и скрылся. Хлорина на негнущихся ногах, придерживаясь рукой о стену, пошла следом за Конуровым, который между делом успел бегло осмотреть квартиру. Ничего особенного, стандартная трешка в типовом 17-этажном доме, коим Москва застраивалась в конце 70-х.
Хороший ремонт, приличная мебель свидетельствовали о том, что обитатели живут в достатке. Но был и верный признак неблагополучия. В воздухе витал запах старости. Неистребимый аромат корвалола оттенял затклый дух старика, не слишком заботящегося о собственной гигиене и свежести белья. Этот запах странно контрастировал с обстановкой квартиры, не вязался с ней. Обычно он безраздельно господствует в обшарпанных двушках панельных пятиэтажек, обставленных советскими сервантами и продавленными диванами из прошлого века. А тут какое-то несоответствие. Обстановка олиповатая, вздорная, но мебель добротная, обои свежие, видок такой амбре. Впрочем, удивляться было некогда. До прихожей наконец добралась Клорина, и Конуров строго ее известил. «Я следователь из Следственного комитета. Расследую дело в отношении вашего сына. Прошу ознакомиться». С этими словами он перевел Клориной постановление о проведении обыска. Ираида уставилась в бумагу невидящими глазами, несколько раз ей приходилось начинать читать сначала, потому что смысл формулировок ускользал от нее, терялся в непролазных дебрях служебной казенщины. Когда она начала читать в третий раз, Конуров не выдержал. «Мы проводим обыск в вашем жилище, понимаете?» С раздражением спросил он. «Обыск?» – переспросила Хлорина. Она поглядела на Конурова глазами, полными удивления. Да, обыск», – подтвердил Андрей Вячеславович. «Прошу не препятствовать, а оказывать содействие органам». Сообщение следователя произвело на Хлорину странное впечатление. На секунду она закрыла глаза, глубоко вдохнула, задержала дыхание и медленно выдохнула. После чего открыла глаза и произнесла совершенно спокойно и даже с некоторой долей сарказма. «Ах, у вас обыск? И ордер есть?» Следствие располагает информацией, что в квартире могут находиться орудия преступления или иные предметы, имеющие доказательное значение по делу. Срочность обыска обусловлена риском уничтожения этих предметов, так что ордер не требуется, сухо пояснил Конуров. Вот постановление, впоследствии сможете его обжаловать в суде. В этот момент раздался звук унитазного слива, дверь в уборную распахнулась, и в проеме появилась грузная старуха, опиравшаяся на ходулки. На ней был махровый халат неопределенного цвета, зачесанные назад пепельные волосы свисали сосульками, в качестве обуви на ногах сидели валенки немыслимого размера. Выпученные глаза говорили о проблемах со щитовидкой и, вероятно, вообще с эндокринной системой. За ней тянулся тот самый затхлый запах старости. Покинув уборную, старуха поглядела на Конурова, затем перевела взгляд на Манагарова и сварливо произнесла скрипучим голосом. «Это еще что? Кто ментов вызвал?» Хлорина повернулась к женщине и раздраженно сказала: «Иди в свою комнату, это ко мне». «К тебе мужики не ходят, даже менты. Кому ты нужна, дура?» – прошамкала старуха безумным тоном. Конуров посторонился, и старуха, осторожно переставляя ходунки, двинула по длинному коридору. Добравшись до своей комнаты, она прошла к мягкому креслу, расположенному прямо напротив межкомнатной двери, развернулась лицом к присутствующим и привычно уселась, словно старая курица на насест. Очевидно, шторы в ее комнате были задернуты, старуха погрузилась в сумрак, слегка разбавленный светом, падавшим из прихожей. Тем не менее, этого скудного освещения было достаточно, чтобы желающие разглядели, как она извлекает из стакана вставную челюсть, помещает ее в рот, затем берет с тумбочки пластиковый гребень и фиксирует им немытые патлы. После этих манипуляций старуха отставила в сторону мешавшие обзору ходунки и провозгласила: «Мотька допрыгался. Мало я его лупила. И тебе, дури, говорила, построже. Ох, все на мне. Сдохну, вы ж сгниете тут без меня». «А скорее бы уже!» — вякнул из прихожей старик-сосед. Он успел принарядиться в ношеный пиджак со значком чего-то почетного на ласкове. Старуха из своего кресла выкрикнула: «Явился Васька, старый хрен! Забыл, как сюда сношаться бегал? Хер стоит еще, а то заходи, потыкаемся!» И она разразилась тонким фальшивым смехом. Из-за спины соседа тут же выглянула бледная, тощая старуха в спортивном костюме советских времен. Она ткнула пальцем в сторону кресла и заблажила: товарищ милиционер, я хочу официально заявить о вторжении на чужую территорию. Они захватили наш балкон захватили. Запишите себе, товарищ милиционер». А что она говорит про Васю? Все ложь, наглая, беспардонная ложь. Как же ложь? У тебя, Верка, не мужик, а жеребец, хихикала старуха из кресла. Конуров с ненавистью посмотрел на Мишаню и процедил: «У тебя талант понятых искать». Мишаня шевельнул бровью, но отвернулся. А следователь, понимая, что так продолжаться не может, распорядился: «Манагаров, запиши показания соседей». «Слушаюсь, товарищ капитан», — отзывался лейтенант, из последних сил сдерживаясь, чтобы не заржать. «Есть записать показания?» Он вытащил блокнот и увлек понятых на кухню. Конуров выдохнул с облегчением. «Комнату сына покажите», — велел он Хлорине.
Странная это была комната. Трудно было себе представить, что в ней жил взрослый человек. Все горизонтальные поверхности уставлены клеенными моделями самолетов и роботами из лего. На стенах висели ламинированные картины, собранные из пазлов и обрамленные в самодельные картонные рамки. Даже плафон, свисавший с потолка, имел вид дирижабля. Конуров по-хозяйски расположился за письменным столом, а Голубь, надев перчатки, приступил. «Фамилия, имя, отчество?» – спросил Конуров. «Хлорина Ираида Модестовна». «Год рождения?» 1979. «Где работаете?» «Индивидуальный предприниматель». Конуров покосился на Ираиду. «В какой сфере предпринимаете?» «Риэлтор». Бабка, между тем, продолжала вещать из соседней комнаты. «Уж пока Мотька со мной жил, не баловал, у меня не забалуешь. Я его чуть что скакалкой по ногам, скакалкой. А то сдачу не принес из магазина, так я его с собачьим поводком по ногам, по жопе, куда попадет. У меня ходил шелковый, ты его испортила. Теперь в тюрьму сядет, и по делам все ты, все твои методы». Ираида нервно толкнула дверь, клацнула защелкой, и в комнату наступила тишина. Голубь, осматривавший платяной шкаф, вдруг тихо произнес: «Ух ты!» Он вынул прозрачный пластиковый ящик, доверху наполненный лекарственными препаратами, поставил его на письменный стол и спросил: «Это чье?» Ираида поглядела на коробку, пожала плечами. «Матвея, разумеется. Тут от простуды, от расстройства желудка, витамины. Он очень болезненный мальчик, болеет постоянно». Мишаня сознанием дела произнес: «Нифига себе, аптечный киоск можно открывать». «Зови понятых», — распорядился следователь. Лекарства описывали долго. Тут были препараты мочегонные, снотворные для пищеварения, диареи, БАДы, антидепрессанты, противовирусные, успокоительные. Этими таблетками половину города можно вылечить, а вторую половину успокоить, тоже Мишаня. Понятые с видимым удовольствием расписались в описи и протоколе изъятия. «Вся семейка такая, вся», — бормотал старик, осторожно выводя подпись. Что Ираидка, что мать, шлюхи привокзальные. И Мотьку довели до Сугундера. «Яблочко-то от яблони, сами знаете», — вздыхала супруга жеребца. «Уж вы не оставьте нас. Они часть нашего балкона к себе пристроили. Так вы их привлеките, привлеките». Бабка Матвея в долгу не оставалась. Подпустив голос ностальгического еврея, она закатывала глаза и вещала из своего кресла: «Помнишь, Васька, как ты меня потыкивал сутки через трое? Помнишь? Верка с утра на завод, а этот шасть ко мне. За Веркой лифт еще не закрылся, ему не втерпешь, звонит. Я халат сдвину, чтоб сиськи выглядывали, иду встречать. А он с порога на меня прыг и давай сношаться. Я ему: ой, Василий Андреевич, что это вы делаете? А сама жопой-то, знай, подмахиваю. Силен был кабелина, до обморока изматывал. Васька, слышь, что говорю? Может, потыкаемся, как молодые, а? Иди сюда, я твоего конька-горбунка приласкаю». «Чего несешь, лярва? Постыдилась бы людей», — совестила ее соседова жена с ненавистью глядя на благоверного. «Не слушай про шмандовку, Верусик, не слушай», — трусливо чистил ответ жеребец. «Не слушайте, товарищи милиция. Она психическая, из дурки в дурку кочует, с короткими остановками. Мама, прими таблетки, истерически орала Ираида». Конуров профессионально игнорировал стенания понятых. Он думал о том, что результаты обыска вряд ли можно считать блестящими. Антидепрессанты, конечно, сильный козырь. Психическую нестабильность подозреваемого запросто можно упаковать в яркую обертку и подать к столу в выгодном свете. Это, конечно, плюс. Но плюс с минусом. Косвенный такой плюс, ненадежный. На мгновение словесный поток из соседней комнаты прекратился. После короткой паузы старуха спросила: «А ты еще вперся, молокосос? Потыкаться хочешь? Давай, я готовая». Конуров заглянул в старухину логово. Хозяйка сидела в любимом кресле, задрав халат, раздвинув толстые непослушные ноги в валенках, и с плотоядной ухмылкой смотрела на Моногарова, который пытался в сумерках разглядеть надпись на белой коробке с красной вертикальной полосой. «Что это?» — спросил Конуров. Сердце его радостно ёкнуло в предвкушении сюрприза. И вместо ответа Моногаров вынул из тумбочки верхний ящик, показал следователю и с восхищением выдохнул: «Вот это я понимаю роскошь!» Конуров пробежал глазами по названиям препаратов: клофелин, эспиридон, аминозин. «Это чье?» — спросил он Хлорину. Ираида всплеснула руками: «Мамы, конечно же, это не Матвея, это не его». «Будем описывать», — ответил Конуров. «Нельзя», — завопила Ираида, — «у нее нельзя забирать лекарства. Вы же видите, что с ней происходит». «Ничем не могу помочь», — посочувствовал счастливый Андрей Вячеславович. Через 10 минут обыск закончился. Уехал довольный следователь, с ним опера. Получившие заверения в содействии по делу о захвате балкона удалились соседи. Старуха все глубже погружалась в эротический бред. Хлорина металась по дому в поисках запасов нейролептиков. Убедившись, что никаких запасов нет, стала звонить лечащему врачу матери с просьбой в неочередном рецепте. Тот упирался, не хотел идти навстречу, нес всякую чушь про отчетность
И согласился только после того, как Ираида отправила ему фото протокола изъятия. Договорившись с доктором, она ощутила абсолютную пустоту в душе, почувствовала, что ей плевать на все и на всех. Она прошла в кухню, вынула из шкафчика початую бутылку с 5 звездами, светила бутылку, сделала глоток прямо из горла. Алкоголь немного восстановил слабеющие силы, и она вспомнила про адвоката. Флорина открыла форточку, закурила, набрала номер. Кандинский ответил сразу, будто ждал ее звонка. «Да». Ираида включила громкую связь. «У меня был обыск». «Что?» — воскликнул Кандинский. «Когда?» «Только что. Сейчас. Минут 20, как уехали». «Почему сразу не позвонили?» — заорал адвокат. «Я не догадалась», — устало ответила Ираида. «Испугалась. Они пригласили соседей, которые у нас хотят отжать балкон». «Какой балкон?» — изумился Гордей Александрович. «При чем здесь балкон?» Флорина затянулась, выпустила дым и вяло согласилась. «Балкон здесь ни при чем. Бред какой-то. Ну и чем я могу помочь, если обыск закончился?» Эта претензия разозлила Ираиду, и она повысила голос. «Я откуда знаю, чем вы можете помочь? Вы адвокат, вот и думаете, чем можете». «Это вы не головой думаете, о чем можете», — ответил Кандинский. «У меня такое чувство, что вы специально вредите сыну. Что изъяли?» «Лекарства, мамы и Матвея». «Что там было, можете вспомнить? Какие препараты?» «У Матвея ничего такого, у мамы нейролептики». «Алло». Трубка молчала. «Это очень плохо?» — осторожно спросила Флорина. Трубка ожила и голосом Кандинского произнесла: «Да, это очень плохо». Так, сколько сотрудников было?» 3. Следователи, еще 2 с ним. Забыла, как они называются. А понятые? Что понятые? Вы сказали, понятыми были ваши соседи, верно? Да, старые маразматики. Что за история с балконом? Это имеет значение? Не знаю, расскажите, я подумаю. Ладно. У нас смежные балконы. 100 лет назад они передвинули перегородку на полметра. Мать закатила скандал. Вызвали участкового, каких-то специалистов. Короче, перегородку вернули на место, они все никак не уймутся. Пишут во все инстанции, что мы захватили у них балкон. «Это хорошо», — задумчиво произнес Кандинский, «это может нам пригодиться». «Так что мне делать?» — спросила Ираида. «Ничего. Делать буду я», — ответил Гордей Александрович и дал отбой. Да, спасибо. И вот сейчас я вам еще один отрывок прочитаю. Сколько у меня еще времени? Еще минут 15. Регламент. Еще минут 15. Да, еще минут 15. Ну вот как раз и хватит. Вот это абсолютно реальный случай из правоохранительной практики, который, правда, я немножко довел до логического абсурда. Но тем не менее, здесь будут оба случая описаны, и оба из практики адвоката Алексея Якушкина. Кстати, если вы пройдете по этому QR-коду, попадете на его сайт. Вот. Так что это не просто книга, у вас еще и личный адвокат будет. Вот. Да, значит, первый случай я там зачитывать не буду. Здесь следователь Конуров возвращается с эксгумации трупа. Но когда могилу раскопали, трупа там не оказалось. Абсолютно реальная история. Я же говорю, заспойлерить или нет, это, в общем, не влияет на интригу самой книги, если вы будете читать. Но нет, не буду спойлерить. Кто прочитает, тот прочитает, да. Вот. Вот, значит, он возвращается в полном смятении в отдел, потому что трупа нет, соответственно, есть признаки преступления, предусмотренного рядом статей Уголовного кодекса, надо писать возбуждение, надо подавать рапорт начальнику, ну и так далее. Андрей Вячеславович поднялся на 2-й этаж, пошарил в кармане в поисках ключа, но воспользоваться им не успел. В соседнем кабинете загрохотала мебель, раздался резкий звук бьющегося стекла, а потом прогремело затейливое ругательство. Конуров не успел удивиться, как дверь кабинета распахнулась, и в коридор вышел старший лейтенант Дмитриев. Выглядел Дмитриев диковато. Верхние пуговицы рубашки были расстегнуты, галстук висел сбоку, черные волосы всклокочены, в глазах бегали огоньки легкого помешательства. Увидев Конурова, он всплеснул руками, неожиданно приложил палец к губам и произнес: «Тссс». Аромат армянского коньяка ударил Андрею Вячеславовичу в нос. Смертельно захотелось выпить. Он нахмурился и спросил: «По какому поводу?» «Антоном, строгий секрет и государственная тайна, под страхом смерти», — серьезно произнес Дмитриев. С этими словами он ввалился обратно в кабинет, успев поманить за собой недоумевающего Конурова.
В кабинете соседа Андрей Вячеславович нашел полный беспорядок и опустевшую на 2/3 бутылку 15-летнего армянского коньяка. Осколки стакана, пущенного в стену, покрывали пол и частично рабочий стол следователя. По какому поводу дебош, поинтересовался Андрей Вячеславович, присаживаясь на гостевой стул. «Поминки», – торжественно провозгласил Дмитриев. «По кому?» «По мне, естественно», – пояснил Дмитриев с третьего раза. Слово «естественно» ему так сразу не далось. «Наливай», – велел Конуров. «Нет», – твердо ответил собутыльник, – «наливать не будем». Он извлек из шкафа непочатую бутылку, протянул Конурову. «Открывай, говори тост», – велел старший лейтенант. Конуров скрыл сургуч и произнес: «Мир праху твоему». «Хорошо», – сказал, согласился Дмитриев. «Душевно». А произошло вот что. На прошлой неделе шеф поручил Дмитриеву дело о неуплате налогов. По версии следствия, один ушлый бизнесмен задолжал государству внушительную сумму. Интерес к делу проистекал непосредственно из главка, 200 миллионов на дороге не валяются. Задолжал или нет, следствие когда-нибудь разберется, а первым делом следователю в таких случаях надлежит наложить арест на имущество и счета подследственного. Тут два резона. Во-первых, надо обеспечить погашение задолженности, будет следствие докажет наличие таковой. А во-вторых, самый гонористый клиент вмиг становится пушистым и покладистым, когда находит свои счета заблокированными, дома опечатанными, а машины в розыске. Тут уже не следователь носом землю роет, а сам виновник торжества приползает на карачках в поисках компромисса. Однако вместо проверенного годами алгоритма началась форменная чертовщина. Дмитриев стал искать имущество должника, чтобы наложить арест, а у того не нашлось имущества даже на малую толику. Всех богатств старый Volkswagen стоимостью с Гулькин нос. На допросе подследственный скрутил дулю и фальшиво пропел Дмитриеву в лицо: «Мои года, мое богатство». Оказалось, что при чувстве интереса со стороны правоохранительных органов этот жулик переписал все активы на жену, гражданку Черногории, и стремительно с ней развелся. Схема старая, почтенная, надежная, но с изъяном. Если доказать фиктивность развода, передачу активов можно оспорить и вернуть имущество в правовое поле. Первым делом Дмитриев отправил оперов с обыском к матери подозреваемого. Тревожить старушку, конечно, нехорошо, но что делать, если подследственный указал ее адрес как место своего постоянного проживания, а иных адресов регистрации обнаружить не удалось. Пришлось начать с жилья почтенной старухи. «Понимаешь, Андрюха, я не мог сам поехать. Там у дочки утренник. Жена говорит: может, ты хоть раз побывать у единственного ребенка? Отец ты или не отец?» «А ты отец?» – неожиданно уточнила половинивший бутылку Конуров. Дмитриев сосредоточенно и твердо ответил: «Да». Конуров, понимающе кивнул и пожал лейтенанту руку. «Я тоже отец», – сообщил он на всякий случай. Последовало еще одно рукопожатие. «Слушай», – Дмитриев приложился к бутылке, – «не перебивай. Я поехал к дочке. Она в обыск отправила перов, этих своих, Лелика и Болика, ну ты знаешь. Говорю, ищите, сущие дети». «Что именно?» – осведомился Конуров. «Все?» – Дмитриев сделал широкий жест рукой. «Все, что уличит подозреваемого в фиктивности брака». «Брака? То есть развода. Видишь, даже ты запутался. Я им говорю: ищите и обрящите». И уехал к дочке, она там плясала польку бабочку. Телефон выключил, чтобы не дергали. К обеду приезжаю сюда, они уже здесь. «Что нашли?» – спрашиваю. Они говорят. Дмитрий выдержал эффектную паузу. «Носки». «Носки?» – удивился Конуров. «Какие?» «Обыкновенные», – пояснил Дмитриев. И ткнул перстом в свою ступню. «Вот такие, только другие». Конуров посмотрел на номер лейтенанта и спросил: «Однотонные?» Дмитриев постучал костяшками по лбу и объяснил: «Говорю же, другие, такие веселенькие, синие, с красным корабликом, как у канадского мудака». «В Канаде много мудаков», философски заметил Конуров. «А главное, один», парировал Дмитриев. «Неважно. Эти долбодятлы нашли пару новых мужских носков, изъяли и подшили к делу». За столом установилось тяжелое молчание. Конуров пытался соотнести носки с фиктивным разводом. В конце концов капитулировал. «Почему носки?» «Отличный вопрос, Андрюха. Главное, своевременно», — отозвался лейтенант. «Потому что больше ничего не нашли. Этот хрен там не живет. И вещей его там нет. Ни зубной щетки, ни трусов, ни использованных гондонов. Только носки, понимаешь?» «Понимаю», — подтвердил Конуров. «Но не до конца. Надо было ничего не находить, понимаешь? Но два дебила — это сила. Я им сказал искать, и они нашли носки». Трагедия даже не в том, что носки никак не свидетельствуют о фиктивности развода, а в том, что дело находилось на личном контроле генерала Неустроева. Утром Дмитриева вызвал шеф, поинтересовался успехами по делу. Лейтенант попытался соскочить, пояснил, что только начали, пока ничего особенного нет. Шеф надавил, такие следственные действия провели. Лейтенант, как честный человек, доложил про обыск.
Обыск шеф одобрил и уточнил, что нашли. Носки. Шеф помолчал. Переспросил, снова помолчал. И сообщил, что прямо сейчас Дмитриеву предстоит отправиться на совещание в управление и отчитаться о ходе следствия перед самим генералом Неустроевым. Отечески посоветовал быть готовым. После чего, не отходя от кассы, вызвал себе скорую и уехал в госпиталь на улицу Народного ополчения с неосложненным гипертоническим кризом. А старший лейтенант Дмитриев потащил свой крест прямиком на голову. Герой повествования отхлебнул из бутылки и грустно произнес: «Почему так, Андрюха? Почему такое гадство?» В управлении на вопрос генерала о ходе следствия пришлось доложить про обыск и предъявить единственное вещественное доказательство. Генерал велел старшему лейтенанту половину доказательства натянуть себе туда, куда обычно натягивают совсем другое, а вторую половину засунуть туда, куда нормальные люди никогда ничего не суют. Вот так, Андрюха, выйдет шеф из больнички и отправит меня к херам народное хозяйство поднимать. В народное хозяйство поднимать Россию с колен, завершил Дмитриев сагу о носках. Собутыльники выпили, не чокаясь. Неожиданно Дмитриев оживился. Что это я все о себе да о себе, произнес покаянно. Ты-то как, Андрюха? Конуров почесал переносицу и откровенно признался. Труп исчез. Труп херня, отмахнулся Дмитриев. Трупом больше, трупом меньше. Нету тела, нету дела. Лучше труп потерять, чем носки найти. Неожиданно он посмотрел на Конурова совершенно трезвыми глазами и четко произнес. Не застеклиться ли мне, Андрюха? Отличный выход для честного человека и офицера. Как думаешь? Конуров задумался на минуту, потом ответил вопросом. Из-за носков? Дмитриев, понимающе кивнул. Да. Стреляться из-за носков — это гусарство. Пошлая передка. Значит, будем жить. Проговорив эти слова, он уронил голову на руки и отключился. Конуров снисходительно посмотрел на поверженного товарища, вылил в рот последний глоток коньяка и, похлопав по спине спящего, бодро провозгласил. Будем жить. Бля буду будем. Он встал и походкой бывалого морского волка в раскачку направился к выходу. Настроение его почему-то улучшилось. «Бля буду будем», — повторил он несколько раз как мантру и рассмеялся. Ему очень понравилось смешное сочетание звуков. «Бля буду будем». Пары алкоголя, завладевшие организмом, мешали сосредоточиться и поймать какую-то жизнеутверждающую мысль, промелькнувшую в голове и тут же забытую. Только войдя в кабинет, поместив тело в любимое кресло, капитан вспомнил, что его так обрадовало. Шеф уволит Дмитриева, а значит, можно расслабиться. Потому что уволить одного раздолбая, значит проявить строгость, принципиальность и твердость. А уволить двух ледаков сразу – это перебор. Свидетельство скверной работы руководства с личным составом. Получается, что в этом полугодии его точно не распогонят, а там он получит майора, и сам черт ему будет не брат. Хороший гид, и черт с ним, с этим трудом. Так, кажется, у меня еще 5 минут. Да. Это еще один отрывок наметил, но он довольно длинный, поэтому я его читать не буду. Может быть, еще... Давайте я вам еще рассказик прочитаю небольшой. И, собственно, это даже не рассказ, это... Я сейчас дописываю вот в продолжение Голгофы, и поэтому никак не могу дописать продолжение «Золото под ногами». Вот, а там Калифорния, золотая лихорадка, ну, я говорил. И вот там есть у меня один такой эпизод, который я сюда поместил, вот эту книжечку в качестве рассказа. Вот. И назвал рассказ о том, как Генри Стюарт-младший заработал свой первый доллар. Корабли повсюду. Сначала золотой лихорадки бухта Эрба-Буэна, как по привычке называли старожилы бухту Золотых Ворот, обретала вид все более грандиозный и заброшенный. Акваторию заполнили сотни кораблей самых разных типов, водоизмещения и степени разрушения. Ненужные, одинокие и лишние, тихо истлевали они под беспощадным солнцем Калифорнии. Их гибель была бессмысленной и неизбежной. Люди, приплывшие за золотом, не имели намерения возвращаться на борт. Быстроходные шхуны и бригантины, торговые караки и величественные линкоры – все были обречены на скорую и бесславную смерть. Едва сойдя на берег, команды и пассажиры бежали за сотни миль от океана. Одни устремлялись вглубь, прочь вглубь материка, предгорьям Сьерра-Невады, навстречу голоду, холоду, лишениям и призрачным надеждам найти свою золотую жилу. В порту Сан-Франциско на сошедших с корабля путешественников накатывался вал торговцев, зазывал и мелких жуликов. «Инструмент старателя, сэр, лучшее горное снаряжение, гарантия богатой добычи, не упустите ни одной золотой крупинки.
Ночлег за 50, за $5, всего $5. Стоимость включен питательный завтрак старателя. Лучших лошадей не сыщите на всем Диком Западе, сэр. Это говорю вам я, подкованный Фредди. Могу предложить карту индийских сокровищ, сэр. Я забрал ее у старого вождя Милоков после того, как воткнул нож в его сердце. Берегите кошельки, леди и джентльмены. Не упускайте из рук чемоданы и чаще проверяйте, на месте ли ваши часы. На благословенной калифорнийской земле все имеет цену. Среди чудаков, перенесших страшные тяготы путешествия, непременно найдутся такие, кто потеряют свое имущество в первый же день пребывания в этом новом необыкновенном мире. Так размышлял респектабельный господин, благодушно созерцавших суету беспокойных портовых завсегдатаев, прогуливаясь поводаль по каменистой возвышенности. На нем был приличный костюм европейского кроя, удачно скрывавший недостатки чуть полноватой фигуры. На ногах лаковые туфли, а на голове навехонький хомбук. В руках он держал дорогую трость, которую неумело поигрывал. Коротко говоря, в облике джентльмена не было ни одного признака, по которому его можно было отнести к почтенному клану старателей. На вид ему было не более 25 лет, и он добирал солидности густыми темно-каштановыми платами. Джентльмен прибыл в Сан-Франциско неделю назад с грузом с кабинного товара, который был продан с весомой прибылью еще до того, как шхуна, доставившая его в Калифорнию, получила разрешение на вход в акваторию. После этого джентльмен потратил пару дней на то, чтобы зарегистрировать фирму и открыть счет в банке, и с тех пор праздно шатался по городу, слушал в салунах трёпот старателей и обдумывал очередное коммерческое предприятие. Он мог вернуться домой, снова закупить товар и снова продать его в Сан-Франциско. Это хороший план, скверно одно. Для его реализации нужно год провести в море, а этого джентльмен не перенесет. О том, чтобы примкнуть к когорте старателей, не могло быть и речи. За каким, скажите, дьяволом самому лазить по горам в поисках золота, если тысячи людей уже занимаются благородным, но крайне вредным для здоровья делом, и каждый божий день приносят добычу в город. Джентльмен чеканил шаг, глядел на корабли и придумывал причину, по которой честные жители Калифорнии придут к нему сами, чтобы отдать свои деньги. Наиболее веской на фоне прочих ему представлялось ателье модной одежды, и, пожалуй, следовало бы приступить к поиску подходящего помещения где-нибудь в центре. Пока приятные мысли роились в голове джентльмена, он рассеянно наблюдал за двумя путешественниками, только что покинувшими корабль и расположившимися неподалеку от него на солнцепёке, вытянув ноги, сбросив сапоги и вытянув ноги. Они были утомлены, но довольны, переговаривались на неизвестном джентльмену языке, улыбались и посмеивались. «Эй, мистер!» – настойчиво произнес кто-то звонким голосом и дернул джентльмена за рукав. Поморщившись, он обернулся и увидел мальчишку лет 12 в холщовой рубахе и штанах цвета песка и бурой глины. На белобрысой его макушке развивался дерзкий хохолок, а за плечами болтался наряд и дорожный мешок из грубой холстины. Джентльмен приподнял бровь, но незваный собеседник, ничуть не смущаясь под напористым взглядом, бойко произнес: «Мистер, я знаю, где золото, видимо-невидимо. Хотите, покажу всего за $20. Доброжелательность лица джентльмена испарилась так быстро, что было бы странно предполагать в нем это славное качество. Брови его сурово сошлись к переносице, а в глазах появилось ледяное равнодушие. «Разве я похож на человека, который ищет золото?» – строго спросил он маленького нахала. «Здесь все ищут золото», – резонно возразил мальчишка. Уверенность, с которой малец произнес фразу, джентльмену понравилась. «Сколько дней до твоего прииска?» – как будто бы заинтересовался он. «3 дня, сэр. Тебя не будут искать родные, если мы отправимся прямо сейчас?» «Разве я похож на человека, которым беспокоятся родные?» – надменно парировал собеседник. Ответ пришелся джентльмену по душе. «Как твое имя?» – осведомился он, смягчаясь. «Генри Стюарт-младший, сэр, к вашим услугам», – представился мальчик. Джентльмен с уважением приподнял шляпу. «Рад знакомиться с тобой, Генри Стюарт. Я не нуждаюсь в золоте, но готов заплатить тебе $1, если ты подыщешь мне подходящее помещение, чтобы устроить в нем модное ателье». На короткий миг в глазах мальчишки загорелся желтоватый огонек, но тут же угас. «Я не агент по недвижимости, сэр», – гордо возразил Генри. «Я проводник. Лучшего следопыта вам не найти от Лос-Анджелеса до самого Сакрамента». «Жаль, Генри», – ответил джентльмен. «Мне не нужен следопыт. Однако при случае я дам тебе самые лучшие рекомендации. Впрочем», – он с любопытством посмотрел на штаны паренька, «я все равно дам тебе $1, если ты скажешь, из какой материи сшиты твои брюки. Я, знаешь ли, некоторым образом портной, однако в жизни не видел подобной фактуры и расцветки. Эти штаны сшила моя мать из куска старой парусины, сэр. Я сам срезал его со старой испанской караки». С готовностью отрапортовал Генри Стюарт.
Он даже оглянулся, желая указать, где именно стоит несчастное судно. Но кораблей было так много, что разглядеть среди них ту самую караку было решительно невозможно. И тогда Генри просто добавил: «Это очень прочные штаны, сэр». Джентльмен с улыбкой выступил следопыта и торжественно вручил ему блестящую монету. «Благодарю вас, мистер!» — с восторгом прошептал паренек. Прежде Генри Стюарту не приходилось держать в руках собственные деньги. Тяжелый серебряный кружок походил на маленькую звезду, упавшую с неба прямо в ладонь. «Прощай, Генри!» — улыбнулся джентльмен. «Испытай свою удачу вот на тех двух господах. Они только что высадились на берег. Уверен, хороший проводник им не помех». Не договорив, он замолчал и уставился на штаны седого странника. Затем перевел взгляд на брюки своего нового друга. Джентльмен нахмурился, обвел глазами бухту и, наконец, застыл, словно был не в силах оторвать взор от корабельного кладбища, распростертого у его ног. «Постой!» — крикнул он, охваченный внезапным волнением, столь сильным, что даже забыл имя мальчика. «Постой! Как тебя? Вернись!» Генри Стюарт остановился, сделал 2 неуверенных шага назад, но потом встал на месте и решительно произнес: «Знаете что, мистер, если вы хотите забрать мой доллар, то у вас должны быть для этого причины, иначе это будет ограблением». «Нет-нет, Генри!» — торопливо вскричал джентльмен. «Доллар останется твоим, клянусь!» Он сам подошел к мальчику и спросил: «Позволишь?» Не дожидаясь ответа, джентльмен опустился на корточки и пощупал странные буро-коричневые штаны своего нового друга. «Как тебе в них?» — спросил он. «Не натирают?» «Откровенно говоря, сэр, есть немного», — вздохнул Генри. «Особенно в тех местах, ну, вы понимаете». «Понимаю, понимаю», — бормотал тот в ответ, сосредоточенно прощупывая швы и разглядывая шовные нитки. «Отличная работа, Генри, отличная. Карманы накладные, так, недурно». Он встал прямо и просиял. «Я чрезвычайно признателен тебе, Генри Стюарт-младший. Клянусь всеми небесными ангелами, это лучшие штаны для бесстрашного следопыта вроде тебя. Если твоя мать нуждается в работе, скажи ей, чтобы через неделю, но не раньше, она отыскала ателье Лейба Штрауса. Запомни хорошенько, ателье Лейба Штрауса». Он развернулся и быстро зашагал прочь. Генри проводил джентльмена взглядом, потом поднес к глазам свой первый доллар, чтобы просто рассмотреть его получше. На аверсе свобода вольготно расположилась на большом камне, а с реверса грозно смотрел орел, сжимая стальными когтями стрелы и какой-то цветок. Все, спасибо большое. Книги в вашем распоряжении. Вот. Спасибо. Спасибо. Только не уходите. Я не уйду. Куда же я? Куда же я от вас? Минут 20.